Всех приветствую, меня зовут Андрей, я являюсь участником МММ 2.0 с августа этого года, получил очередную помощь, кстати, в долларах, заказал пораньше, чтобы не напрягать, на Новый год, помощь получил довольно оперативно. Также хочу сказать большое спасибо своему десятнику Сергею Тищенко, передать привет Даниле Юсупову за возрождение данной системы и за его активнейшую позицию. Отдельно хочу сказать, что помощь очень нужна по той причине, что вот буквально сегодня накрылся у меня ноутбук Винчестер. Было приятно, что как бы есть денежные средства на ремонт. Всем рекомендую участвовать в данной системе, участвовать не критичными денежными средствами. И надеюсь, буду первый. Всех с наступающим.